Конечно, в России настроения были за Карабах, общественность, конечно, была за Карабах, но политика была направлена в иную сторону, и результаты, они сказались. То, что Пашинян был за сдачу Карабаха, это, знаете ли, дело такое, тут нужно много чего еще прояснить. Многое для нас самих еще не до конца ясно. Но что касается действий нашей армии, я скажу так. Армия воевала героически. Но тылы были этой армией не обеспечены. И в принципе я соглашусь с тем, что то, что должен был делать Ереван, он делать оказался не способен. Если здесь умысел это или просто люди, которые были на тот момент ответственны за ведение политики по ведению военных действий и организации взаимодействия тыла и фронта, они оказались не способны эту работу качественно выполнить. Но, с другой стороны, очевидно и то, что был создан по итогам этой войны русско-турецкий мониторинговый центр, целью которой было мониторить территорию Нагорно-Карабахской республики совместными усилиями с тем, чтобы там, одни говорят, чтобы сохранялась мирная ситуация, другим казалось, что эти совместные действия были направлены на то, чтобы сопротивление внутри Нагорного Карабаха не набрала ту силу, которая могла бы перечеркнуть результаты войны 2020 года. Но все равно я хочу вернуться к перемирию 1994 года и ответственности России за бессрочный характер этого перемирия и за то, что по этому соглашению вопрос Нагорного Карабаха мог быть решен исключительно мирным путем. То есть Россия в этом смысле ушла в сторону, правда, ушли в сторону и сопредседатели Минской группы Вашингтон и Париж.